реконструкция пункта пропуска продолжается, и сейчас этот процесс идет. Расскажите, что будет в конечном итоге, к чему вы стремитесь? В конечном итоге мы стремимся увеличить пропускную способность кратно. Это инфраструктура, которая в 3 раза больше существующей. Это более 50 зданий и сооружений. Это количество полос досмотра по легковым транспортным средствам, которые смогут обеспечить одновременный осмотр, контроль, проверку документов более 100 машин. Но это кратное увеличение. Если мы сегодня в пиковые периоды можем пропускать до 70 тысяч людей ежесуточно, и, конечно, мы видим скопление транспорта, это дискомфорт для граждан, то мы обеспечим комфортное пересечение границы до 100 тысяч людей. По паспорту это будет порядка 80 тысяч, но мы понимаем, что и научились работать так, что до 100 тысяч людей ежесуточно мы сможем пропускать с комфортом. В сезон, когда экспортируется сельхозпродукция из Абхазии, иногда могут возникать очереди. Там мандарины, цитрусовые и другая продукция. Как этот вопрос планируется решить? Перед проектировщиками была поставлена задача, чтобы разделить потоки грузовой составляющей и легковой. С этой задачей проектная организация справилась. Теперь грузовая составляющая после реконструкции будет отдельно реализована по линиям контроля. Мы создаем отдельную инфраструктуру для грузового сообщения. Я думаю, что инфраструктура, которая будет создаваться, будет расширены пределы пункта пропуска. Мы разделим потоки. И вы не забывайте, что мы еще открываем мост на улице Урожайной. Там будут запущены минивэны для проезда. 6 отдельных полос, которые мы там создаем.